Доброго дня, друзі. Сьогодні наш гість, учасник, виступ і історія якого не лишили байдужим нікого. Це Юрій Ковальчук. Доброго дня, Юрій. Здравствуйте. Прихильники «Голос України лишили вам багато запитань. До прикладу, їх дуже цікавить, коли ви прийшли на проект. Чи одразу ви хотіли до Тіни, чи вибір зробили уже стоячи на сцені? Я не знав, взагалі, розвернеться розвернувся, хтось до мене. И я... вообще была идея пойти к, к Вакручику. То есть было бы интересно с ним поработать как с музыкантом. И ну, когда я пел уже добивал, были вообще сомнения, что повернется ли кто-то вообще. Но когда уже развернулись, то, в принципе, выбор происходил, как это было видно из самого выступления, он происходил спонтанно и реально здесь и сейчас, то есть на сцене. То есть я, я не знал, узнает меня Тина, вообще развернется или нет. А вы бы образовались, как бы она не повернулась? Нет, ну какое я имею право <laughs> <Я> обижаться. <laughs> То есть не факт, что она бы меня узнала. Хотя, ну, я понимал, что мы очень много вместе проработали. Хотя время идет, голос тоже имеет свойство меняться, раз другую музыку со не пел. Так или иначе. Видимо, что-то в голосе осталось, то, что ну, было узнаваемо. Вам э, комфортно сейчас работать с Тиной? Я скажу, что мне очень комфортно. Почему? Потому что мы говорим на одном языке. Что касается музыки, что касается вокального исполнения, что касается актерства, каких-то актерских вещей. То есть мы друг друга понимаем. Ну, ну, очень хорошо я бы сказала то есть она говорит и она видит что я понимаю и она говорит как классно а классно, что ты понимаешь чего я хочу то есть достаточно быстро мы улыбаемся и делаем то как она это видит а критикует она вас конечно почему нет Что самое вы говорит, что не так вы выробит а, она говорит что надо не скрывать свой голос что надо петь то есть не нужно его сдерживать нужно как бы отдавать как бы все не жалеть ничего себе не оставлять. А как вы взагалі ставитесь до критики? Вы профессиональные артисты, когда вам делают зауваження? Я очень хорошо отношусь к критике, особенно когда она конструктивна. Когда люди понимают, о чем речь, когда они могут реально помочь. Почему? Потому что, во-первых, я считаю, нет пределов совершенству. когда раз. Во-вторых, у каждого исполнителя есть свои недостатки можно прикопаться, придолбаться к каждому. И, и тут уже другой вопрос. Как тебе хотят указать на твой недостаток? И нас больше часто интересует именно, как к тебе обращаются, правда, не что тебе говорят. То есть, да. если тебе говорят ты лишь с любовью, тебе хотят помочь, то ты это примешь от любого человека, правда? Или если ты будешь сам человек, но он скажет, да ты вообще там это самое, и ты сразу скажешь, спасибо, как бы я все понял. Если нас мы люди, и нас волнует, как нам относятся. Поэтому, в принципе, даже когда критикуют не очень там сладко, но если ты понимаешь, что человек прав, то почему не воспользоваться этим советом и не, не, стать лучше? То есть я считаю, что из любого источника можно принимать критику, и даже если она не конструктивная, то нужно посмотреть и проанализировать, и понять, может быть, на самом деле что-то не так делать, чего-то не хватает. То есть в этом заключается рост. Ты можешь расти всегда. Тут тоже есть мудрость, знаете, что не тот твой друг, кто тебя постоянно хвалит, а тот, кто критикует. Правда, ты понимаешь, что вот друзья, да, это -да такой -да классный, это а такой мягкий, пушистый, такой вообще. А тот, кто тебя критикует, он тебя вдохновляет стать лучше. Ты начинаешь пересматривать, что ты делаешь так или не так, и растешь. А сколько роков вы не бачили с Тиной Кароль вот, до кастингу «Голос Украины»? 10 или 11 лет. То есть вот в 2003 году была постановка, там мы общались около года. 2004, где-то после мюзикла мы еще пересекались, где-то встречались. Ну, и все. Похоже, вообще 2015, -е. 10 лет. Что вам запам'яталося найбільше? Що вы згадуєте зараз? Это целая эпоха нашей молодости, скажем так. Мы там все росли. Мне было 20 лет или 21. Нет, в Это когда мы познакомились с Тиной. А когда мюзикл он был его 23 года, ей было лет 18-19. Да. То есть мы, мы росли на этой музыке. Что-то заполнилось. Ну, это просто было яркое событие в жизни каждого на тот момент. Те, кто принимали участие в экваторе, это было ну, нечто. Сейчас каждый может что-то понять. Тогда, может быть, кто-то не догонял, что мы попали вообще в такую струю мы ну, можем видеть сейчас по, по плодам, да, что все, кто участвовали, они находятся сейчас на высоте. А что запомнилось? Ну, история мне очень запомнилась. Не то, что история, ситуация такая очень яркая. Часто я вспоминаю, когда однажды я вышел на сцену в начале, точнее, распевался перед музыком, перед началом. И забегает, и говорит, Юра, уже начинается, бегом беги. И я выбегаю на сцену, там большая сцена, вот это первая, я спускаюсь по ней вниз, балет поднимается с тяжелого дыма, там начинается буря, такое движение, я спускаюсь вниз, стою по центру, и когда все уже артисты начинают выходить на это антре, я понимаю, что я забыл микрофон, обнять. И я не знаю, что делать. Ну что еще один номер мне нужно петь. Я разворачиваюсь, все идут навстречу, ко мне все спускаются. А я иду к ним навстречу. И они меня провожают таким сумасшедшим взглядом, куда он что случилось? Я выхожу за кулисы, бегу к кремерке, подбегаю, она закрыта, боже, что делать? Начинаю метаться по сторонам, тут ну, кто-то там был, видимо, ну, с ключом, подошли, там женщины открыли. Я забежал, схватил микрофон и думаю, так, нужно бежать через зал, потому что выбегу сейчас со сцены, ну нелогично совсем, почему я там оказался. Бегу в зал, хватаюсь за ручку, и дверь зал закрытая, музыка идет, все. Я думаю, ладно, придется бежать через сцену. Пробегая буквально 10 метров, открывается дверь, что-то выглядывает. Тоже там я вижу, что открылась, бегу обратно. Забегаю, бегу через зал, по ступенькам забегаю. И как раз в тот момент, когда там такая кульминация, и я должен там, я падал на колени, и все стояли надо мной, и так сверху, ну. И я забегаю как раз так вот так вот, падаю, ударяюсь больно-больно коленкой об сцену. У меня же слезы наворачиваются, и все на меня смотрят. Боже мой, вот он пришел. А вам, это вам потом не завадило добро заспевать, то, что вы бегали? Нет, это добавило, знаете, такого огоньку, скажем, адреналина конкретного такого. И все сразу включились, все ожили, знаете, это было, ну, очень впечатляюще, вдохновляюще. И вот, вот в вот таком же ключе и дальше спектакль пошел, то есть все ожили немножко. Такие ситуации не очень бодрят. А на вашем, перед вашим выступом на отборе на ослеп не было таких курьезов, что, может, вы еще то тоже забыли а, за нет. лаштунками? Нет, там, там, был курьез один большой, то что участники все пришли на 9 утра, а пела в 10 вечера. И самый большой курьез в том, что Просидіти вот вот 10 часов ух, в ожидании, ну когда ж. І ти вже виходиш, такий варійний варений. думаешь, думаєш, боже, дай мені сил просто збратися, щоб я просто вижив туди. В, в этом смысле, было, как бы, ну, було скажем так. За той час, що ви не бачилися Тіною Кароль, вона безумовно дуже змінилася. Чи можете ви сказати, що змінилося найбільше, а що лишилося тим самим? Ну, не сложно сказати. Наше общение сейчас, которое происходит, оно, в принципе, происходит в рамках проекта самого. То есть мы встречаемся только на репетициях, мы говорим только по, по теме проекта, то есть наши отношения они не выходят за рамки проекта. И то есть сейчас я вижу другую тину. Почему? Потому что когда-то мы общались больше в дружеской атмосфере. Сейчас я понимаю, то ли это продиктовано рамками проекта, и это ее роль, она не должна, я так понимаю, отдавать какое-то предпочтение кому-то или какую-то благосклонность. То есть она относится ко всем равно. Она говорит каждому, что вот ты поешь это, ты поешь это, ты поешь это. То есть как споете, то тот и пройдет. То есть как бы, ну, нету какого-то, знаете, там, все уже ясно, там, ну, вот ты ж... Ну, Но... и как-то оценить, сказать, какой она была раньше. Я для себя увидел, что она не изменилась. И мне хватило вот того общения, которое происходило на сцене. Мне хватило вот тех слез и тех слов и тех переживаний, и тех эмоций. То есть поэтому я и пошел к ней, потому что я понял, что просто вот эти вот человеческие эмоции, человеческие чувства и вот та ценность и желание этих отношений, работы вместе. Вы задоволены участником, которого Тина поставила с вами в дуэт? Да, я, я очень доволен. Это, это На мой взгляд, это самый сильный участник в команде. Я не ожидал такого поворота. Хотя в то же время я угадал, что я буду именно так. с этим участником. То есть, когда вот происходило все это действие, я подозревал, что я буду именно с этим участником. А ну, дальше мы посмотрим, кто, кто, кто кого. А кого взагалі, на проекте вы уважаете главным конкурентом? Вы знаете, очень сложно судить, потому что нас очень много. По 14 человек в команде, это уже сколько получается? 56. Да? И получается, что помимо этих 56, пока мы все это слушали, очень многие не прошли. И поэтому сейчас собрать в голове этот пазл, ну, как бы, это раз, во-вторых, снимал, как бы это, ну, было четыре дня прослушивания слепых, правильно? Мы не всех видели. То есть каждый из нас, он не знает даже всех участников, которые участвуют. Поэтому как-то сказать, что вот там он или она. Ну, когда вы передавлялись эфиры, то никого для себя не выокремили надзвичайно сильного. Ну, из, из тех, кого видел, я скажу, я, я не все эфиры видел. Но есть какие-то предпочтения. Вот, допустим, мне нравится Таня Решетняк. Угу. Знаете, да? Так. Да, вот мне, мне нравится, как, как она работает, как она поет, что она поет. Вот, ну, могу сказать, что вот она работает профессионально, классно. То есть она молодец. Больше, ну, сейчас вот как-то угу. не всплывает больше, чтобы сказал, что вот это вот было. Запитують також ваші прихильники, чи ви самородок, чи ви навчалися музиці тривалий час. <рес> Коли я прийшов поступать в церкове училище, і мене уже взяли вчитися, словно Артем, покойный педагог в цьому училище. І я не мог запам'ятати ні «ме», маму мужу. Я просто записывал на бумажке. Из бумажки пел, ми мама! Я был очень тупой, очень тупой ученик. Это все давалось просто по крупинке. Это благодаря любви моего учителя, который просто видел, что у меня есть этот голос где-то внутри, что можно вытащить. Я приходил каждый день и мы просто занимались, занимались, все одно занимались потихонечку она вытащила из меня то, что она видела. Я даже представления не имел, что у меня есть голос такой, какой он есть. То есть так как я пел до этого, я думал, что да, все нормально, я умею петь, да что меня хотят. И когда я пришел, она сказала, ты не умеешь петь, ничего не умеешь, забудь обо всем, вот нужно вот так вот, слушай меня тебе ночью. Я просто поверил ей, и я реально видел, что у них ребята были в классе, и как происходят эти метаморфозы, как растут голоса. Я реально понял, что да, и я сам в процессе на себе видел, я, она говорит, я делаю, и что происходит? Когда впервые голос из меня вышел, мне было так, так удивительно, как будто бы он существует отдельно от меня. Представляете, ты его стоишь, а голос — это что-то вот отдельное от тебя. И ты слушал, было так непривычно, неужели это мой голос? Потому что часто мы, когда поем, мы себя слушаем внутри когда голос из нас выходит, он совсем другой. Так непривычно, кажется, я не это я, не это голос. И к нему нужно привыкнуть и научиться его слушать теперь из акустики, а не внутри. И это целый процесс. Поэтому самородок или не самородок, может быть, голос, который дал мне Бог просто, где-то он там был внутри, но также это огромная работа учителей, педагогов, также в консерватории Александр Николаевич Дьяченко. То есть он мне очень помог, он также очень много работал, его вера, его желание довести этот голос до, до высот каких-то. То есть это, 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 это все труд. То есть есть люди, которые просто, ну, как говорится, от Бога, вот он родился, он не учился, рот открывает, и вообще к нему вопросов нету. Вот поет, как будто бы его там учили, не знаю, да? Я могу сказать, что я очень много учился. Ну как бы то, что очень много учился, что это мечта вообще моего детства, моей жизни, то есть петь. И вот то, к чему я сейчас пришел, и то, как, ну, как я пытаюсь дальше развиваться, это долгие годы репетиции, это долгие годы стремления, стараний и вложения в меня, в моих педагогов, в моих учителей. То есть без учителей... Ну, пустое место просто. Запитую, чи були ситуації, коли вміння співати вас виручало? Mm -hmm. <кій> Була одна ситуація. Вот сказали, это, по-моему, был это первый или второй контракт, когда я, я летел в Германию работать. Mm -hmm. И я прилетел в Германию уже в аэропорту, Стоял вот возле окошечка, там, где проверяют документы пограничники и таможенники. И они посмотрели документы, как, знаете, когда паспорт у тебя пустой, там, виз никаких нету, Теперь думал странно, кто то такой, куда он едет вообще? Вроде как рабочая виза. И я меня спрашивают, а да куда вы едете? А я тогда совсем, знаете, английский, немецкий, совсем еле-еле. Я понимаю, я говорю, ну, вот, там, в Германии на работу. А кем? Ну, вот, певцом. На спойте нам. Да, ну как бы, ну, как-то странно, как тебе в аэропорту просил что-то спеть, чтобы доказать, что ты едешь не просто так, там кого-то обманываешь, что ты певец. И я говорю, ну, как-то неудобно. Они говорят, не-не, давайте, серьезно, надо спеть. Я пел, Леви, не летам, дай Они говорят, так, все, да. Все пузывали. Да, скажи, молодец, все, проходи. Скажите, будь ласка, чи професійно ви вы занимаетесь, Ой. Наверное, нет. Професійно это когда человек посвящает все свое время и желание, и силы, то чему я посвящаю пению. То есть, вот. То, в каком виде я соприкоснулся с акробатикой, когда-то, когда я учился в Истрадном цирковом училище, мы ходили в спортивный зал ЦСКА, мы там делали, делали какие-то кувырочки, растягивались вот станочков, прыгали в яму, учились какие-то сальты делать там, висели, летали, в общем, кто на что гораст. Но то, что было показано, что вот я там где-то летаю под куполом цирка, это был еще один эксперимент скажем так. И этот был этот, это был эксперимент, который, ну, мне мозг просто взорвал. Я никогда не думал, что мне придется в моей жизни, кроме того, что я пою, еще как-то на сцене самовыражаться, скажем так. Ну, кто-то танцует, например, поет, да. Кто-то, может быть, хорошим актером может рассказывать, что еще со сцены, или быть конферансье но ну, я никогда не думал, что я буду выступать в роли циркового артиста и при этом еще и петь одновременно и что это будет номер пародия и что нужно будет летать под куполом цирка при этом еще и смешить людей А яка высота была? <клес> Метров 5-7 ну, вот. И цей страх не заважал вам спевать? Ну, Чего не боялись? Страшно первых три раза А потім в силу нашої природи человеческой ми привикаємо. Ви чули, як співають у різних країнах. Що можете сказати про вокальну освіту в Україні в порівнянні з тим, що ви бачили? Я не знаю як освіта, але можу сказати, що у нас дуже талантливий народ. дуже. У нас дуже поючі люди. Я бы даже сказал, есть такая шутка, перед тем, как я уехал в Германию, я шутил, что, ну, это из другого, как бы, исходя, mm. что у нас поют все, у кого есть рот. Ну, ты к чему? Это mm. к тому, что часто смотришь и недоумеваешь. Почему? Почему у нас так много талантливых людей, талантливых певцов, певиц? Ну, почему мы по телевизору видим бездарности? Почему? Боже, скажи мне. Ну, согласитесь, ну, зачастую бывает такое, ну, чаще всего. При условии того, что у нас так много, на самом деле, талантлив, талантливых людей. Взять тот же голос. Я когда работал в Германии, я залезал в YouTube, включал, мне было интересно посмотреть, что происходит в Украине. И когда появился этот проект «Голос», я с удовольствием смотрел. Я смотрел, думал, боже, какой класс. Я открывал для себя исполнителя, думал, вот мальчишка классно поет. Вот девчонка классно, вообще супер, класс. Реально, это очень вдохновляет. Я могу сказать, что в Европе настолько богатый материал. То есть там у них, если кто-то поет, все, это просто нечто. То есть это кто-то поет, он поет очень заврядно, так как у нас поет, не знаю, каждый второй. Понимаете? Ну вот в этом смысле у нас очень талантливые ну, люди очень талантливые. Что касается не только, ну, не, не только пения, но и пения, ну, в частности. Что касается обучения... Другой же вопрос. Смотря чему обучение. То есть классическая музыка, ну, никуда мы не денемся, что все-таки она европейская музыка. То есть оперное искусство, Италия, какие-то там Франция, Испания, да, то есть мы знаем, что это, это их. Они родили этот жанр оперы, и они как законодатели в этой области, скажем так. В то же время мы, мы видим тенденцию того, что наши исполнители даже оперной музыки, они очень ценны в Европе. Мы можем видеть очень много примеров. Ростовский, да, покорил весь мир. Боже мой, вылетела из головы эта певица, вы знаете ее? Крушельный. Да это было давно. давно. Сейчас популярная в Европе певица. Ее там очень много по на концертах делает. Ой, была фамилия из в, в общем, неважно. То есть, ну, есть есть, опыт, мало того, в любом театре европейском Вы обязательно встретите наших исполнителей То есть почему? Во-первых, опять-таки богатая природа То есть спектр исполнения различной музыки То есть в Европе там как, допустим, певец Я лирический тенор, я буду только это петь А я вот, вот только вот это вот У нас люди, они очень универсальные то есть, Певец может и это, и это его то, может Понимаете? И они цены, этим, плюс тембры очень красивых голосов. Плюс школа, вот еще вот все равно отпечаток оставляется советская школа. То есть она немножко была вот, такая силовая, знаете, люди очень сильные, выносливые, они могут петь эти спектакли. Потому что опера и эстрада это два разных ну, мира. И оперная музыка, она ну, требует пфф, намного больше. То есть микрофон ты взял, ты можешь за него спрятаться, правда? А так ты слышала, ну, сцени, гол как сокол, ещё оркестр орёт 50 человек, как минимум. Ведь тебе нужно с ними петь, ещё как-то должно быть слышно. Понимаете, да? То есть это, ну, не так просто. Юрію, чи правда, що ви виступали цього року в Краматорську? Так, да, було діло. Було три концерти в Краматорську в один день. Так, да, я працюю в ансамблі Збройних Сил України. И вот ми їздили всім зластавом, балет, хор. Солисты, и был большой концерт э -э, в Доме культуры вечером. С утра был концерт в аэропорту Храматонска, а в обед был концерт для пограничников. Впечатления, конечно, жуткие, честно вам скажу. То есть мы ехали и люди боялись ехать. Почему? Представьте. Едет два автобуса с военными номерами есть Мы приехали вот уже на подъезде ночью. Сделалась красота, вышли на улицу, нас встретили, может быть, не знаю, в километрах 10-15 от постов в Карматорск, чтобы нас провести дальше. Вот мы тронулись, и начальник ансамбля, он подскочил и закричал, всем закрыть шторы, выключить телефоны мобильные. Люди так напряглись, кто-то молится, кто-то с ума сходит, кто-то пьет водку, простите. Каждый спасался как мог. Почему? Потому что реально жутко. Ты не знаешь, ты едешь, и ты не знаешь, доедешь, ты не доедешь. То есть, ну, просто все предавались на милость Господа Бога, что надеялись, что все будет хорошо. Слава Богу, мы приехали туда, нас запустили, нас ночью привезли, расселили. На утро посадили снова автобус, мы приехали и вот начали концерт. Целый день были концерты, вечером нас покормили, уехали. Концерт, который был вечером, который был для, для жителей Краматорська, был полный зал, питком набиты. Питком, то есть там получается внизу, по-моему, и три Ярусом. Люди были везде. Было очень много людей. Люди были просто, просто в шоке. Я давно не видел, чтобы люди так встречали и принимали. То есть это было нечто, это было потрясающе. После каждого номера зал просто взрывался. Просто взрывался. Люди говорили, почему? Почему мы раньше такого не видели? То есть люди, они... Ну, в то же время было страшно. Почему? Потом после концерта мы общались с людьми, и уже с начальством, они говорят, на самом деле ситуация здесь нездоровая. Почему? Потому что 80% людей, они пророссийско настроенные. И меня было странно и удивительно. То есть, получается, эту территорию как бы отгородили, и непонятно, что там, а тут вот как бы... Ну, то есть я как бы в политику особо не вникаю, что там и как, но сам факт, что там, ты понимаешь, что как бы все и так далеко не уходить, все бы здесь, как бы постоянно все, знаете, в таком, ну, в состоянии контроля какого-то, mm -hmm. напряжения и понимания, что может быть еще что угодно. Почему? Потому что мы приехали к пограничникам и говорят, а у нас вот недавно здесь был теракт, и нам на территорию части бросили там какую-то гранату, там что-то разорвалось, кого-то ранило. Вот тут вот женщины вот несколько дней назад погибли. То есть что-то происходит там. И был тоже страх в том, что вот ведь концерт огромный, да, афиши 60, и соберутся люди, и это очень хороший повод для того, чтобы сделать какую-то бягу, простите за выражение, да, то есть как бы большое собрание людей, и достаточно, не знаю, там просто бросить какую-то гранату, и будет трагедия. Правильно? Поэтому был какой-то страх у людей, которые шли. Но так или иначе, как бы независимо от этого, пришел полный зал. И люди были в восторге просто. Они очень благодарили. И артисты, они были все очень впечатлены и вдохновлены тем, что так принимали. И может быть у них было такое впечатление, кажется, спевать я так? Может быть. Может быть. Не могу учаться за всех, но люди выкладывались на полную катушку. Чи можете вы згадати найкращу мыть у ваш житті? Срадую. Сгадой. Сложно сказать. Так много? Ви не любите говорити про себе, але про вас говорить ваш талант, і люди його оцінили. Скажіть, будь ласка, щось тим, хто тепер за вас дуже вболіває і бажає вам перемоги? Насправді я, я очень щасливий. Я щасливий тим, що вот я залізаю в Фейсбук на свою страничку і приходять такі письма. У мене просто серце розривається. Прийшло одне письмо, я взагалі розплакалася. ты по те люди пишут, что спасибо большое, что он очень тронул, что ты так по-настоящему, так здорово. И ты понимаешь, что, боже, это кого-то нужно, это кого-то вдохновляет, это кого-то делает счастливым, и ты понимаешь, что ты просто нужен. Ты нужен, и, это и так тебе становится хорошо, что вот кому-то от того, что ты делаешь, стало лучше. Кто-то стал счастливее, кто-то вдохновился, кто-то тебя благодарит. И ты понимаешь, что вот оно, вот это именно то, что не купишь ни за какие деньги. Это да то, ради чего ты выходишь на ту сцену. Для того, чтобы людям было лучше. Для того, чтобы чем-то делиться, что-то отдавать, вдохновлять. Делать этот мир светлее, счастливее, людей делать счастливее. Когда ты понимаешь, что это кто-то счастлив от этого, да. так хорошо. Ты понимаешь, что вот. Не зря, не зря все это. Может быть, там что-то кому-то нравится, кому-то не нравится, кто-то придирается. Но если есть несколько человек, которые счастливы от этого, Значит, ты двигаешься в правильном направлении. Если это кому-то... Я не помню, даже когда что такое было то ли в школе. То есть, значит, это кому-то нужно. Если звезды зажигают, значит <связать> это кому-то нужно. <связать> то есть не звездам, но вообще, то есть, это кому-то нужно. Это кому-то нужно. И вот это мое сердце просто плавится от этого. Что я понимаю, что если люди не безразличны что это кому-то трогает? что это просто кого-то трогает, что ты смог прикоснуться к чему-то сердцу, что у него что-то ёкнуло, он сказал, вау, вот это класс, и мурашки по коже побежали. У меня у самого, у самого такого вот когда ты поешь бывает, не всегда в этот момент, когда ты поешь, ты понимаешь, что ты поешь, эти мурашки по коже ведут. Ты сам испытываешь какой то вот здесь и сейчас, что-то происходит. И когда это доходит до людей, и они что-то переживают, что-то происходит... Ну, я считаю, это це найбільша награда для півця, для сповнітеля, для любого чоловіка, який займається своїм делом. Дякую, Юрію. Бажаю вам завжди бути щасливими у своїй професії. У нас у гостях був учасник «Голос України Юрій Ковальчук. Дякую